Держатель блока предохранителей на 12 вольт. С сигнальными светодиодами, предохранителями в ассортименте и наклейками. Еще вот винтики есть. Ну и какая-то маленькая инструкция. Шпильки входного напряжения М5, клеммы выходного напряжения М4. Стоит это 15 евро 39 евроцентов с доставкой. Рейтинг на AliExpress 4,9, более 370 отзывов и более 2000 продаж.